Wyjdziemy. Znajdziesz nas. Nie. Przyznam. To młotok. Твою же мать! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Идет. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Что-то. Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да. Видимо, показалось. Еще мы закончим.